Всем привет, с вами снова Яна. Сегодня я начинаю летсплей play... на игру Team street. Да. Кто без меня? Я, ну ты? Ты снимаешь? Да ладно. Да. Я решила все-таки снять. Вы меня просили. Вот секундочку. Э так, ознакомимся с нашим персонажем. Первый персонаж это наша Зинаида Эшфорд. Вот. Очень красивая женщина, она мне очень нравится. Она не худая, она такая пухленькая, но... Ну, мне кажется, бабушки не должны быть купить. Не должны быть купить. Такими милыми, добрыми созданиями. У нее, есть, конечно, страшные подонки. Она у нас рыбы, ну, пожила. Так, любит диско, вегетарианские роллы и две Она чистюля, пулина, нижняя часть, любит детей и дружит. Ну, как все бабушки уже спят. Вот. Ее сын. Это ее сын. Господи. Это ее сын. Кевин. Вот Эшпорт А, мечта всей жизни, я тебе не сказала. Это Кулинарный библиотекер. Так, он у нас Лев, Рим Н+, Плюс, Алазий и Марсагент. Примерный семейный Винни бережливый, кредит, компьютерный день. Его жена умерла от рака. Вот, и мечта у него всей жизни, это гени... гениальный сыщик. Вот. Далее его дочка и внучка нашей Зина... Зины. Вот, сейчас я вам покажу поближе. Вот, у меня сейчас очень странное лицо. Вот, мечты жизни у меня нету, потому что она еще подросток. Она близнецы, кл... любит классику, горячий бутерброд, сиреневый виртуоз, защитница природы, надежный романтик и воспитанная. Вот такая вот семейка у нас. К сожалению, мама умерла, у нее такой стресс. И какой на сегодня день, у сегодня среда. Я вам уже говорила, что я немножко не по э поиграла. Вот, видите, сейчас идет дождь. Вот, давайте всех персонажей займем чем-то. Наш Кевин сейчас сядет, наверное, за компьютер и посмотрит, что там э по работе именно. работы профессии. Ой, не то и не то. Сейчас. Сыщик. Сыщик, сыщик, если... Вот, сыщик взломать, искать нераскрытое дело. А наша бабушка, что она сделает? Ладно. Итак, сейчас она у нас отправится в библиотеку. Так, вот наша библиотека. Ой, библиотека, извините. Магазин книжек магазин. Так, Виолетта у нас хочет туалет, но скоро она уедет в школу. Вот. Ну, так. так, они все поднимаются. Ну и идут, в принципе. Пора по своим делам. Так, бабушка. Ой, господи, только не это. Ладненько. Э-э-э! Куда? авиалет? Думала, что он уехал. Ладненько. Ладненько. Окей. Ну, бабушка, что наша будет делать? Ну, наверное, что-то приготовит. Вкусненькое. Оладьи, пожалуй, приготовит. Так. Наш Кевин ищет себе работу. Вот. Так, давай отправляйся в школу. Беги со всех сил, потому что ты не должна опоздать. Куда она уже опоздала, Так, ты нашел себе какую-то работу? Нет, ты не нашел себе что ли ничего. Серьезно. Ищи. Что он восполнил свои нужды. Это прямой дождь исходит и воспользуется туалетом. Так, готовит оладьи. Ну, виолето. О! Поучитесь на участке задела. Так, и в библиотеке, в отличие от любого другого места в городе царят покой и тишина Найдите место чтобы расслабиться возьмите одну из книг имеете. зачем ладненько давайте это сделаем что ж ладно так кевин ты у нас должен что ты у нас должен сделать включение че. че, че, че. ладно а, воспользуй... восполни все свои нужды и куда ты у нас сходишь. Сейчас дождь, поэтому я думаю, не время ходить в парк. К сожалению, конечно. Давай-ка ты на самом деле пойдешь в библиотеку. Давай библиотека. Пойдет в библиотеку посетить. И все. Пойдет в библиотеку. И наша, наверное, наша бабушка, то. О, господи, я уже столбалась бабушкой называть. И она тоже пойдет ходит в магазин. Ой, извините, господи, мне язык заплетается. А, подождите. Проверим. Просто у меня такие лаги, что бабушка не может пойти в, в книжный магазин. Это какие-то лаги, я знаю, это проблемы, короче, как Вот. Че ты там до сих пор сидишь? Чё завис? Вставай, давай. А, я что на ползу поставила. Ладненько. А, стой. Вот это интенсивное занятие. Просто люди. Так, Зинаида. Зинаидочка. Ты долго еще тут будешь возиться? А, кстати, Виолетта. Встретиться с новыми друзьями. Но. Но. Блин, она еще даже больше тебя не сделала. Ладно. Давайте пойдем снова. Ой, извиняюсь. Не вовремя зашла. то сломался. Отлично. Ладненько. Хорошо, что звука нету. Повезло, потому что я ненавижу их не крик. Текс. Виолетта. Ой, простите. Виолетта, ты там хорошо учишься. Так, наша Зиночка, что ты будешь делать? Ты у нас готовишь блинчики, да? Отлично. Молодец. Она у нас кулинар или нет? Она у нас кулинар, поэтому надеемся, что ничего не испортит. Так, давайте промотаем его. Господи что вы песни Ну тогда извини, никуда ты не пойдешь. Чу, не и почи и прочистит. Ну все-таки что вызывать мастера, если у нас дома мастер он сидит, Кевин наш. О, господи, будьте тарать. Так, давай. Получит а, навык, чистить плита. Давайте почистим до блеска. А в холодильник кто спрячет, да? Конечно же я. О, господи, вещи эти разбрасываны я. Так. Чего так темно, блин? Я не, люблю такую холоду. Так у мосты три или больше. Ну, это три. Раз, два, три. Ладно, давайте сегодня мы... Я знаю, что наш аллергический туман. Все такое, Но мы пойдем сменить одежду на верхнюю, чтобы, чтобы было тепленько. Переоденься. Ну! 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 Молодец! Красные перчатки! А -а -а. Так, теперь отправляйся у нас в посетить летний праздник в центре города. Вот так. Кевин. Кевин, Кевин, Кевин. Кевин. Так, извините. Так, просто интересный У нас здесь тут муравейник. Ну ничего, я его поставила. Не просто было ничего делать. Ладно, давайте его продадим. Это я так просто хотела посмотреть, как он выглядит и как он работает. Ну, Так. У нас уже осталось совсем мало времени. Так, давайте. Отправляемся в парк. Вот, приехала у нас в парк. Ого, какая лужа интересная. Так, сейчас я прогрузится. И что? И почему ничего не прогружается? Пусть она пойдет покатается. На роликах. Дождь. Супер просто. Отправляйся. Ого, какая бабушка быстрая. Их! На каблучках так как побежала, побежала. в список почета, чтобы получить премию с миллионы. Ладно, давайте. Упорно пусть поработает. О господи, не убейся еще тут. То убейся, я буду виноват. Не серьезно. Я серьезно. Не бейся, тут, нет так катается она у нас тут О, спокойствие только спокойствие Зинаидочка спокойствие только спокойствие вообще людей нету кроме продавца. че за кака мягко говоря Виолетточка ты моя девочка э, наверное она после школы пойдет где школа не знаю пойдет ли она У, него у нас дом так близко как к школе, все супер. Я не знаю, что нам сделать, пойти в парк. Ну ладно. Девочки, надо будет развеяться. Кевин, ты что там застряла? И кстати, хочу проверить, Кевин тоже не может, что ли, а у него же задание. Но все равно покупать к ней. Посмотрим, он купит книги или нет. Или это у всех персонажей такая залип залипка. и не оборачивайся, если а сейчас грохнешься, и все. Не, мне прикалывают ее красные перчатки. Кого ты убила? Бабушка, признавайся, ты кого убила? На Она уже в соседнем подсказке. Ура! О, она уже лучше катается. Почему ты ныряешь под эту? Под кого этот, под, этот, под эту штучку, дючку, ладно. Тебе жарко? Ты что, издеваешься? Ты что в реале? 30... а 33 градуса. О, дождь перестал идти. Радуга ня! Ой, простите. Не, какая она милая! Блин, я никогда не видела всем Симсах Да господи, отвали от меня уже. Хватит звенеть мне тут звенеть тут Ладно. Так. Вот. Что такое щедрое вот отделение? Фух, настоящая паренка. Вода льется с персонажами. Помещение. Ладно. Вот. Завершим на таком интересном моменте, как наша супер быстрая спортивная бабушка Зины докатается на роликах, да. Всем пока, я вас всех очень люблю. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Первая серия была раскачкой, скажем так. Обещаю вам, что следующая серия будет очень интересными. Пока!